Поставьте лайк и подпишитесь на канал, если вам подобает мой контент. найти красную линию. Вот в понятии России, где эта красная линия? Понятия не имею. Поясните, что это такое? Красная а линия, вам... когда Российская Федерация готова там объявить войну, нанести ядерный удар или любой другой более агрессивный более агрессивной реакции ответка. То есть есть военная доктрина. А вот красная самая линия, она где? Давайте попробуем э, пояснить, что я понял из вашей то, что вы говорите. Вы хотите, чтобы Россия все-таки объявила красные линии? А они что, не объявлены, их нету? Нет. Что-то там Дмитрий Медведев, вот бывший ваш президент, все время говорит о красных линиях. Ну, так я и спрашиваю. При... То есть, вы хотите, чтобы Россия объявила красную линию? Я хочу услышать, где они проходят. Нет, в данный момент нету. Правда. А, их еще не, нарис... не нарисовали? Нет. А вот сзади вас я вижу, вижу красная линию. Возможно, она в Твери находится. Давайте, я же вам задал вопрос. Я пытаюсь вас понять, что вы подразумеваете по красной линии. Более более агрессивная ответочка от Российской Федерации. То есть, если Украина там зашла вот в Курскую область, вот mm -hmm. войска перешли государственную границу. Это не красная линия. Когда прилетает там по системам да, ПВО, ПВО по неприбазам и так далее, есть, это не красная линия. Подождите секунду, давайте разберемся. То есть вы считаете, украинские войска пересекли государственную границу? Государственную границу Российской Федерации? Это вы так считаете? Ну, слушайте, если не ошибаюсь, Курская область – это часть Российской Федерации. Так, и вы заявляете прямо то, что украинские войска пересекли государственную границу. Украинская армия Украина пересекла государственную, государственную границу Российской Федерации. А вы знаете, что Путин вправе о том, что вы говорите по красной, про красной линии? Он может объявить государство Украины террористами. И что будет? А вы не, не, не подразумеваете последствия? Какие? Если Путин объявит государство Украины, как И Это красная линия, я так понял, да? Ну, если в вашем понимании, как я вам, вас понимаю, то да. И это что будет? Это будет красная линия. И что будет? Я думаю, вам надо подумать об этом, что будет, если Путин сделает такое заявление. Я вообще не понимаю. Будет какая-то ответка. Подождите. Есть, Мы пересекли границу такой, Российской Федерации. Есть, вы до такой степени что не понимаете. Мы пересекли государственную одну... границу подожди Российской секунду. Федерации. Подожди, подожди секунду. То есть ты не понимаешь, что если одно государство объявляет другое государство... Это для тебя не будет красной линии. <как> что изменится? Иди, иди почитай мать часть. А что изменится? <как> <как> иди предположи. Получается, через... если мы перешли Я... границу Я... России, <как> это типа все фигня. <как> Питався зрозуміти, ціпо, до чого цей. Ну, до чого він це говорив? Типу, я так зрозумів, що якщо Російська Федерація визнає Україну теориєю країною, то в такому випадку, типу, Російська Федерація не буде пускати газ та нафту через Україну. Откуда будеш? Я і став. живу в місті Суми. А це накасі. Хакасия? Да, это Сибирь. Ты и давно ты в Сумах живешь? В Сумах с 2015 года. А до а этого где жил? В Донецке. А сколько а ты там жил? С 2005 года по 2015. Точнее, по 2014 год, если уже брать осень. А как тебя занесло в Хакасии в Родители уехали в 2005 году, Понятно. Понятно. Чего Понятно. интересного в этом? Да ничего, все, все то же самое, что и происходило два с половиной года назад. Война? Ну, я ну, в курсе. Я. да. Видишь, задаешь вопрос, а уже сам в курсе. Ну, ну да, да. И, и что ты знаешь, думаешь, когда заканчивается? Когда с политики сядут за стол переговоров, договорятся о том, чтобы... Украина вывела свои войска с территории Российской Федерации. Россия вывела свои войска из территории Украины. Вот тогда и закончится все это. Ты думаешь, это реально? Закончить войну? Вывести российские войска из, России, из Украины. Но если Россия хочет закончить войну, война заканчивается лишь в тот момент, когда войска а считаю, что войска что Россия хочет закончить войну? Ну, слушай, все время же говорят в вашей политике о переговорах. Мы мы даже не знаем, что, что мы должны вывести войска Я же тебе говорю, как должна заканчиваться война. Она все время, не, не было ни одной такой войны, чтобы она закончилась, а войска там находились, и дальше продолжали активные боевые действия. Ну, Вторая действия. мировая война Подписанием, как бы капитуляцией Японии. А в Берлине находились советские войска, американские? Находились. Ну, вот. Что? Так война закончилась не в Берлине, а в Японии. Да, как бы по сути, да, да но западный фронт, да, там Война. Ты задаешь вопрос по поводу Второй мировой войны. Она закончилась 2 сентября 1945 года. Вот, момент, когда сперва капитулировала Япония, когда император Японии э, объявил о капитуляции. Четыре стороны сели и подписали э, Не, договор ну это о понятно, капитуляции это понятно. и окончали Ты же говоришь, что должны выйти войска, но... Советский а Союз не выводил войска, войска Ты не услышал. Должны закончить войну, вывести войска, чтобы там не было никаких активных боевых действий. Я повторюсь еще раз. То, то, есть вы не хотите... То есть вы, вы думаете, думаете, что, вы что не закончится? Закончится? Почему нет? Ну, а как мы, как мы выведем ну, войска? Ну, как, так как ввели их, так и вы видите. Ну, а какие для, для этого причины? причины? Слушай, причины бывают разные. Это политическая вы, ситуация. Нет, вы, так вы, я вы, же отвечаю, это политическая ситуация или ситуация на поле боевых действий. Какие, например, И какая политическая ситуация должна быть, чтобы мы выиграли боевые? Любая. Вот, ну, смотри, Российская Федерация. Например, ну, например. Есть, например. смотри, есть хозяйство России, это Китай. Вот. В их интересах, чтобы ну, эта война. Нет, у, у России нет хозяйства. И их интересах, чтобы эта война закончилась. Она им, во-первых, не нужна, а во-вторых, также нет, экономика страдает. Поэтому одна из самых главных вещей, как закончить войну, это позиция Китая, которые, между прочим, признают территориальную целостность Украины, включая Автономную Республику Крым, и другие области Украины. То есть вы реально на вещи не смотрите, да? Я смотрю на реальные вещи. Политика ну, начинается. Соглашусь, полностью согласен. Не, это вы сказали, я с этим не соглашусь. Слушай, Российская Федерация у делает, делает у все. Российская Федерация делает все, чтобы сблизиться с Китаем. Она отдает им территории. А при чем у хозяева? Какие Она, я же отвечаю. Какие острова, территории? Острова, которые 370, 357 квадратных километров, островов, которые отдали вот на Амуре, теперь принадлежат Китаю. 3,5 миллиона гект, миллионов гектаров земли, которые отдали в аренду. Юанчик, который постепенно входит на территорию Российской Федерации. Бизнес, который занимает, занимает рынок, вытесняя российские и другие рынки. Вот. Это торговля. Это торговля. Да? Это не торговля. Торговля это. Это торговля. Смотри, я тебе сейчас объясню, что такое хозяева. Хозяева снабжают, да? Это снабжают деньгами. Да? А у нас мы продаем свои ресурсы и все. Делаем то, что хотим. Это наша политика, понимаешь? Так, Зеева это те, я которые не передают оружие у да, ну вот как раз такая информация еще до сброи вид Ирану, так и НДР, ну это такая, не сразу в Как тебя зовут, дружище? Алмаз. Алмаз? Да. Так. Понял. О чем общаетесь? Ну да, ничего, так, о жизни. Как дела? Как здоровье. Понятно. Вы откуда будете? Ну, мы с Урала. Что вы делали? Мы с Урала, говорю. Зачем? Я говорю, ты, говоришь, спрашиваешь, откуда мы. Я говорю, мы с Урала. А, из Урала? Да, да, да. Понял. А то я слышу, сор... Думаю, Мне это вообще не интересно. Такого не говорил, это не обессудьте, потому что ослышка какая -то. Я думаю, что ослышка, скорее всего. Не грубил, Друган, я тебя не грубил. Я не грублю же вам. Не, я, я, говорю, я тебя не грубил. Я с Урала, а не со с... Что тебе послышалось? Я понял. Ну, давайте обсудим что-то. Задавайте вопросы. Ну, вообще, просто как дела, чем занимаетесь, как чего. Я просто хочу, я просто с России хочу узнать, как у вас дела. Хочу объяснить, как у нас дела. Вот. Ну, по нашему ТВ крутят, что у вас там всеобщая мобилизация. Есть нет. такое или нет такого? Ну да, она у нас 24 февраля 22 года не прекращалась. Общая мобилизация? Да, она началась 24 февраля по указу, по приказу президента Украины. А для чего? Для того, чтобы защищать свою родину. Это правда что? Ли? Правда что, что идет мобилизация? Да, да, да. Правда? Пацаны ж... Ну со стороны Российской Федерации также, пацаны. Но у нас все нету. Ну как же, у вас была частичная. Сейчас у вас идет э, кампания по призыву, вот. Помимо компании по призыву в каждом городе, в каждом населенном пункте. Вот, билборды будущие, рекламу Такое. везде. Рекламу везде Здесь. крутят. То есть, как сказал ваш президент, ежедневно приходит э, добровольцем 1600 человек. Не, ну и 1600. Ну, какая-то масса приходит приходит. Слова президента ну, вашего были следующие: 1600 человек ежедневно. Не считает, я не считаю, я потому что не могу считать, я не знаю. Ну да, есть добровольцы, но всеобщей мобилизации нет. Всеобщей нет, а я не говорил, что у вас есть всеобщая мобилизация. вот зачем у вас так сделали? Чтобы защитить нашу родину. Глупо. Глупо что, защищать свою родину? Нет воевать за Америку. А за каких? У нас Америки в Украине нету, помимо военной техники. Ну а Защищая свою родину, защищая свою семью, защищая свой дом. Сейчас, ну, а, вот объясни, знаешь, может я или что, ну, вот насколько я знаю, сколько пацанов мне звонит, говорят, уже все распродали, все земли, все, вот, все это, все везде американское, вот, земли по uh, урожаю. Вот, говорят, раньше были наши, uh -huh. сейчас они занимаются, говорят, этим, вот, что посевы, мы, вот, сколько я фермеров общаюсь, ну, я по фермерской uh -huh. системе, он говорит, вот ну у нашего ничего. Сейчас, вот я засеиваюсь, говорит, у меня отжимают это все, говорит, и уже американское это все. Забирают все американцы. Понял. Я-то думаю, у меня у дяди 27 гектаров пшеницу садит. Вот. А. Собрал пшеничку, вот, отвез в Одесскую область, а дальше она поехала в сторону Египта. И пытаюсь понять, как это так, по документах это. Его земля, то есть он арендует ее, вот деньги он получает, пшеница едет в Египет. Америка куда пропала? Ну, значит, там что-то... Я, я вообще не понимаю, это, значит, что это. А сколько, слушайте, аналогичный вопрос, сколько Путин уже отдал Китаю территории? Так, Россия отдала Китаю территорию. Ну, давайте посмотрим, сколько миллионов у нас. Так, так, так. Да. Так, подождите. Трижды Путин, Ельцин и Путин отдавали территории Китаю. Это острова. 337 квадратных километров. Чтобы э, Китай не имел территориальной претензии. ну это такое. Это, ну, типа, там люди жили, их вы... Вам это по телевизору не рассказали. А сколько Россия отдала Китаю территории в аренду, да? Сколько их здесь? Так, да, сколько? Да. Так, 3 миллиона 522 тысячи гектаров российской земли в аренду отдано китайцам. А что это у вас только? Подожди, подожди, другая. Я вот мониторю это все, да? Ага. Монитор. Ну, нету, даже нет аренды. Нету. А ну Есть? Вас... давайте прочтем. На 50 лет Российская Федерация отдала 3,5 миллиона гектаров земли вот. Договор о передаче территории был размещен на официальном портале публикации правовых актов. Вот. Согласно тексту документа, в общей сложности Китай получает контроль над 3,5 миллионами гектарами российской земли, включая некоторые охраняемые зоны. А ссылку может реагировать? То впишите то же самое, что я вписал. Сейчас я вам дам ключевой запрос. Какие территории Россия отдала Китаю в аренду? И все. Впишите прямо сейчас. Подожди, его ручку. Просто мне надо записать это все. Ну ладно, ладно. Сейчас, подожди. Так, территория Китая, она говорит, да, отдала. Нет, здесь есть, знаешь, какое еще? Вот вам доносят так, а у нас по-другому. Это российские да? СМИ. Это РИА Новости, коммерсант и газета.ру пишет. Я в все ищу. Это не какие-то там украинские, западные и так далее. И китайские еще и СМИ, которые подтверждают тот факт, что были отданы территории на 50 лет в аренду. А как. Сучо! Как, как китайцы рубят тайгу? Как китайцы рубят лес в Красноярском крае? Вы никогда себе вопрос не задавали? Каким образом они Туда приезжают, строят предприятия, вырубают весь лес, обходят налоговую, не платят налоги и круглячок вывозят в сторону Китая. Вы не задавались вопросом? Если вот этот вопрос поднять, что по-любому перевернется по-другому. Поднимался, поднимался, этот вопрос и 1 января 2022 года, 23 года, нет, 22 года, Путин подписал документ, что нельзя продавать Кругляк только обработанную древесину, но оно не сработало. Китайцы, как везде, так и везут дальше. Смотрите, э, леса Красноярска с, со спутника. Со спутника. Сейчас я вам покажу, как выглядят леса Красноярского края, э, которые якобы не рубаются. Э, я, понятное дело, что все фотографии вам здесь не буду показывать, их здесь сотни, если не тысячи. Вот, ну покажу несколько фото Ой, это очень. Это просто. Э... Вот, давайте самая простая фотография. Э, масштабы рубки лесов. Ну, вот так вот выглядят российские леса. Есть одна проблема, что по договору Китай, помимо того, что он рубает, он должен и восстанавливать лесную фауну, то есть он должен се... э... засеивать вырубленные места свежий, свежим деревом. То есть семена сажать. А вот именно ты думаешь, что это на снимки со спутника. Так впишите то же самое. Вид на леса Красноярского края, вид на леса Тайги. И вы увидите все.